Пойди шлепаться надену студеный пол. Водички дать? Чего мне мед ночь полночь? Вам бы только дрыхнуть, сонные тетери! Мамуля! Надя! Вставайте! Что, уже на работу? Что случилось? Вон, истерика с Анфиской! Анфиса, ты что? Ну, рассказывай, Анфиса, рассказывай! Отвяжись от меня, ради бога! Анфиса, да что с тобой? Я думаю, это у нее личное. Не буду я при ней ничего говорить. Пусть она выйдет отсюда. Тосенька, уйди в коридор. Да за что, мама Вера? Я же вас всех разбудила, меня в коридор? Надя, Катя, выведите ее. Я уйду. Я не уйду! Пустите! Пустите, вам говорю, я не хочу! Я лучше лягу спать. Не имеете права! Ну, погодите, я вам это припомню! Я все думала, врут люди про настоящую любовь. Сказочку красивую сочинили, чтобы веселее жить было. А теперь вижу, есть она. Есть она, любовь эта. Ну, попей водички, попей. Ну, тебя кто-нибудь полюбит, ну что ты? Вот объясни мне, почему так? Ведь всех любят. И Катьку, и Надю. И даже Тоську. Одна я как проклятая. Что я хуже всех, что ли? Ну уж ты помолчал, тебе это жаловаться. Я все только время проводить. А как жениться или полюбить кого по-настоящему? Так найдут себе какую-нибудь Машу или Дашу. Вот Илья к Тоське перебежал. Жениться даже хочет. А что у них хорошего-то, что? Ведь и смотреть-то не на что. Подслушиваешь. Много будешь знать, скоро состаришься. Тебя, Надежда, на свою погибель. Ну, погоди, получишь ты у меня завтра добавки. Все прошло мимо, ты не жила я вовсе. Ну, ты не плачь, не огорчайся. Важно, что ты поняла. Теперь все пойдет по-другому. От тебя же все зависит. Гордость надо иметь. Гордость.